Иногда бывает так, когда я начинаю рассказывать про продукцию знакомым, мне говорят: ай, мы морсиками полечим, все тоже натуральное, ай, я тоже своим детям таблетки не даю, ай, сами как-нибудь. И что получается? У меня, например, ребенок 1-2 дня болеет и месяц, два, три ходит в садик, а у них ребенок 2 недели болеет, 2-3 дня ходит в садик. Вот так вот. Так что хотите верьте, хотите нет, а продукция натуральная, с полипренолами, с клеточным соком пихты, с хвойной пастой CGNC и много еще чего есть интересного, работает. Проходите по ссылочке, изучайте, в комментариях оставлю. И, конечно же, приобретайте, будьте здоровы!